Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nitta Ananda Sahoditam Sri Nanda Nandanang Bande Radhika Charano Dayam Gopi Jano Samayuktam Binda Banam Manu Vāñśā-kalpa-taru-vaśya-kipā-sindhu-bhyavacha Patitānaṁ pāvune bhavaiṣṇavibhyo namo nama Mukhaṁ karoti vācālaṁ pangung laṁ haitakiram Yat-kipātamahaṁ bandhi paramānanda-mādhavam Vṛndāvai-tulsi-depvai-piyāvai-kesa-vasya-cha Krishna Bhakti Pade Devi Sattvatvai Namo Namaha Narayana Namaskritta Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayo Mudire Sankirtane Krishna Kathopadesh Gauriya Patrasya Prakasane Cha Sadanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramodaksha Jagod Varunya Deyam Sada Paribhavagnam Avishtaduham Tethas Padam Siva Virinchenutam Saranyam Vitatiham Panatopal Bhavad Diputam Bande Mahapurushati Charunar Vindam Yat Pada Pallavanaka Chandamani Chataya Bispurji Takamapika Bodhushva Darshi Purnanuragra Sasagra Saramurti Saradhikamai Kada Kipam Kurus Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Sri Adyaita Gadadhara Sivasadihi Gaura Bhaktavinda Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Sri Adyaita Gadadhara Sivasadihi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Namami Gange Tava Padu Pankhajam Sura Surair Vandito Dibbarupam Bhuktin Chamuktin Chadada Sinitam Bhavanurupe Nasada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Vibhushi Tobam Bhagam Narayano Priyamanangamada Haram Varanasi Purapati Bhajavi Shanatam Bhagi Sajusha Badani Lakshmi Jasacha Bakshasi Jasyas Tehide Sambhit Tvam Nishingamaham Bhaji Hare Krishna, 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 Hare, Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare, Hare. Bande Nanda Vajastinam Padurin Maviknasa Jasam Harikata Digitam Punati Bhuvanatrayam Bande Nanda Bhajastrinam Padure Enuma Viknas Jasam Harikatha Digitam Punati Bhuvanatrayam Jasam Harikatha Digitam Punati Bhuvanatrayam Gauriya Goshtipati Sri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada told to serve those Bhajavasis, those who are feeling Gaudiya Goshtipati, Shishila Bhakti Siddhanta, Saraswati Goswami Thakur Prabhupada сказал, что наша единственная обязанность это служить тем Вражаваси,
Jagadguru told to serve. И вот служить тем враджаваси, которые чувствуют огромное чувство разлуки, огромную боль разлуки к Кришне, это наша единственная обязанность, поскольку мы гаудии. И вот это наша наивысшая цель, нам ничего не нужно делать больше. Какую разлуку с Кришной чувствуют эти враджаваси, мы не можем понять. Она за пределами нашего человеческого понимания. Мы не можем понять, какую боль они испытывают, какую разлуку. Это невозможно понять для нас. И мы должны войти во Враджадхаму. Мы должны обрести общение с такими великими преданными. Те, кто Рупануга преданные. И изначально их сварупа там в внутреннем даме, они Сидда Махатмы, они вечные спутники Бхагавана. Шрила Прабхупад говорит, те, кто имеют их вечную сварупу во Вриндаване и Навадвипе, все же они находятся здесь, в этом материальном мире. Они живут тут ради нашего блага, чтобы спасти нас. Они вечные Сидда Паршады. И те, кто садан Сидда Паршады, они тоже важны. Они тоже получают такое же почтение. Но что я хочу сказать? Те, кто наши Гуру-варга, как Парампаджа Парчила Шидарда Гусей Махарадж, Бонда Гусей Махарадж, Бхакти Прамод Пури Госвами Махарадж, и все они, они Рупануга Бхакти. И те, у кого есть глаза, те, кто не слепы, те, кто не совершал вайшнава апарадх, кто совершал достаточно баджана, имеет достаточно силы баджана и милости гуру вайшнавов, они могут осознать, что чувство разлуки, чувство огромной разлуки, которое находится в сердце Сиддхартха Госвами Махараджа, Бодхи Госвами Махараджа или в сердце Бхакти Прамод Пури Госвами Махараджа. Те, кто слепы, они не могут видеть. Это невозможно. На самом деле, мы знаем, чтобы, если мы плачем о ком-то, сожалеем о чем-то, это плохо с одной стороны, мы не должны так сожалеть, это майя. Наши Гуру-варга говорит нам, зачем мы сожалеем о каких-то материальных вещах, это плохо, мы не должны так делать, это майя. И почему тогда мы, а почему вот эти раджаваси, они как бы жалеют о Кришне, что разлучились с ним. Много раз я говорил, что в трансцендентном даме на Галоке во Вриндаване этот материальный мир, этот материальный феноменальный мир — это отражение того трансцендентного мира. Не каждый может чувствовать это, может, мы можем слышать, но осознать, понять далеко не каждый может. Как все учение Гиты, все наставления Гиты, практически они явились в сердце Арджуны в форме такого прямого чувства. Но это случилось только тогда, когда Кришна ушел из этого мира. И вот он произносит такие слова. Мой друг, близкий друг Кришна, он ушел. Ванчита Ахам. Я лишен. Кришна, Кришна ушел. Арджун сожалеет и говорит, что перед тем,
как Кришна понял, Кришна спросил, понял ли я то, о чем он говорил. Я сказал ему, что да, понял, но сейчас, когда Кришна ушел, я думаю, тьма снизошла в этот мир. И сейчас я думаю только о лотосных стопах Кришны и не вижу ничего иного. Раньше, когда Кришна была, я видела Кришну и все остальное. Сейчас я не могу думать ни о чем, кроме как о Кришне. Пытайтесь осознать это, то, что говорит Махапрабху. Говинда Вирахинами. Махапрабху говорит: я не могу видеть Кришну, я потерял его, я чувствую такую огромную разлуку с Кришной. Не вижу вокруг одну тьму, и это учение Махапрабху, все, о чем вы говорите. То есть мы должны думать о учении Шримана Махапрабху. Impossible for me to live, Mahaprabhu speaking. И вот Махапрабху, он также описывает свои чувства, что в разлуке с Кришной он видит весь мир пустым. I see all world back end, nothing there. When Krishna Govinda gone, Govinda Virahename. This is called actually separation. И это называется настоящая разлука. This is called actually separation. When you are going to die for Krishna, for когда мы готовы умереть ради Кришны, ради Гурварги, нас совершенно ничего не привлекает в этом мире. И это зовется подлинная разлука. Иначе, если нет такой разлуки, то можно видеть, кто-то пытается что-то имитировать, но такие имитаторы, их последователи, они попадают в ад. Шрила Гауракишвара Дас Бабаджи Махарадж. Он совершал баджан в Раничаре на берегу Ганги в какой-то такой простой бамбуковой хижине. И однажды один домохозяин, он заявил, что принял ванапрасту, отреченный уклад жизни, пришел к Бабаджи Махараджу, сказал, что все оставил, пришел совершать харибаджан, благословите меня, а где ты живешь? Вот там. Кто еще с тобой живет? Жена живет. Вы вместе приняли отречение. И вы вместе живете или раздельно? Живем раздельно на том, в общем, поблизости где-то, но раздельно. А готовите как? Вместе готовим. В смысле, вместе жена готовит, он ест. А сегодня что вы ели? Вот он говорил, что ели жареные баклажаны, мукдалы, какие-то овощи. И Гауракишвара Дас Бабаджи Махарадж говорит: вы не можете принимать так ванапрасту, вы совершаете йоши-сангу. А как? С помощью, из-за вашей готовки? Из-за того, что ты ешь то, что готовит жена, получается, ты общаешься с ней. Но то, что она хорошо готовит, это тоже один из видов общения. Бхактивинода Тхакур, он научно объясняет, что такое общение. Не каждый может понять, нужно научно это все воспринять. И вот Бхактивинода Тхакур говорит, и общение значит обмен любовью, прити. Если нет любви, то тогда нет прити. Если нет прити, значит нет такого привлечения. Но Бхактивинода Тхакур объясняет, если есть прити, такое привязанность к чему-то или кому-то, то мы получаем сангу, общение с таким
человека, например, если мы думаем о какой-то девушке или еще о ком-то, то тогда это один из видов общения, думать о ком-то. И чтобы избежать материального общения, это очень сложно. Даже можно сказать, более чем сложно. Это не так просто. И вот Горкишвара с Бабаджи Махарадж говорит, хотя внешне вы отдельно живете, жене, но общаетесь с ней. Вот он говорит вот этому человеку, который якобы принял отречение от семейной жизни. То есть он, несмотря на то, что принял отречение, все равно ел то, что готовит жена. И вот то есть для отреченных людей, которые приняли отречение, это неправильно. И вот Шрила Прабхупада говорит, те, кто обманывает себя, они и других обманывают. Сначала они себя обманывают, а потом других. Если они будут спорить, что... Но нужно посмотреть в свое сердце и понять эту ситуацию. Вот, если мы обманываем себя, то тогда через наше поведение, через наши действия, через наши какие-то лекции, такие люди обычно обманывают и других. То есть, если они обманывают себя, то, как правило, обманывают других. И вот общение, оно всегда происходит с кем-то. Нельзя сказать, что нельзя совершенно ни с кем не иметь никакого общения. Это невозможно. Все равно что-то кто-то придет. Как какие-то ученые, эти психологи вроде, говорят, что ум никогда не может быть пуст, как атмосфера. Можно выкачать воздух, создать такой разряженный воздух, но все равно там какой-то воздух останется абсолютно вакуума. Невозможно достичь. By one instrument, you are going to vacate that place. I mean, this close area. Scientists speaking. И вот ученые говорят, но полная пустота, ее невозможно достичь. It's possible to make vacuum. Может, такой вакуум какой-то можно создать, но не стопроцентный. Также ум никогда не может быть пуст. Или вы можете пытаться его как-то опустошить, но не сможете. Вы устанете. Лучше, если вы будете следовать другому пути, более практичному, и что это за путь? Вы, ваш материальный ум, сейчас он материален, и в этот материальный ум, значит, что есть санкалпа, викалпа. Что такое материальный ум? У него есть, он что-то решает и планирует и свои планы. Перед что-то решает и не решает. Что-то хочет сделать, потом передумывает. Это один из видов обусловленного ума. Всегда что-то думает, о чем-то размышляет, мечтает что-то сделать, что-то не сделать, и так колеблется. И такой ум называется оскверненным. Таким умом, как правило, нельзя достичь стабильности в нашей жизни. Можно пытаться, но такого умиротворенного ума не достичь. Когда Арджун говорит Кришне, ты даешь совет очистить свой ум, сделать его пустым. Но как это возможно? Bhagavan speaking, yes, you are right. Бхагаван говорит, да, ты прав. Ум никогда не может быть пуст. Всегда он, поток ума всегда будет, его нельзя остановить. Вы можете попытаться остановить поток реки, ее течение, организация всяких дамп и
прочих заводей, но это сложно очень. Но ум гораздо сложнее контролировать, чем течение реки. И вот Бхагаван Шри Кришна говорит, ты прав, ум, он никогда не может быть обуздан. Но постоянная непрерывная практика, и в один день ты можешь стать успешным, Бхагаван говорит. И вот оскверненный ум значит наша решимость. Это если люди колеблются о принятии своих решений, но чистые преданные, они не таковы, их ум, он очень стабилен. И вот суть в том, вы можете, есть такой вариант ум, что он не может быть обуздан полностью, но и не может быть полностью пуст, но ум постоянно думает о чем-то. Например, вы находитесь здесь, но в своем уме, в вашем уме в подвешенном состоянии находятся различные мысли в форме пыли, как воздух, в воздухе пыль или в воде можно видеть разные частицы. Крупные бывают, иногда мелкие, которые невооруженным взглядом не видно. И в нашем уме также, в таком подвешенном состоянии много чего есть. Иногда мы думаем о нашей стране или о другой стране, о прежней жизни. Думаем, как позаботиться о своей собственности, о том, о сём. Мы думаем о многих вещах. И даже если вы находитесь передо мной, то далеко не всегда можете прекратить думать о чем-то другом. И поэтому от слушания Харикатхи не все обретают подлинное благо, поскольку слушание Харикатхи — это не все могут с безотрывным вниманием ее слушать. Ее как раз нужно слушать с полным вниманием, умом, телом и речью. Нужно поклониться, нужно предаться такому подлинному голову, который говорит Харикатху. Все своей жизни я никогда не записывал Харикатхи Гурудева, но я все помню то, что он говорил. Другие люди записывали, но запись — это одно, а то, что в их уме, в их сердце, в их душе остается, это другое. Гурупад Падма говорил, что нужно уделять внимание тому, что говорится в Харикатхе. И вот такое подвешенное мысли, они в подвешенном состоянии находятся в нашем уме. Мы думаем о многих вещах. Если мы посмотрим в наш ум, то мы видим множество вещей. И это не так просто избавиться от всех мыслей, которые населяют наш ум. Если мы будем пытаться как-то очистить свой ум, то ум может с двойной силой бороться с вами. Но есть одна процедура. Что за процедура? То, что мы должны заменить какие-то плохие вещи в нашем уме хорошими общениями с преданными, посещением святых мест, Вриндавана, Навадвипа. Мы должны размышлять о них. Мы не можем наш ум полностью очистить, но можно заменить хорошие, плохие мысли чем-то хорошим. Можно заменить негативное позитивным намой, дамой и прочими возвышенными вещами. Тогда мы сможем избавиться от дурного влияния нашего ума, иначе, если мы хотим, захотим его очистить, то всю жизнь можно пытаться, но не достичь успеха. И я сейчас дам ответ, хотя в Раджавасе Шрила Прабхупад уже говорит, если мы жалеем
думаем о Кришне, чувствуем разлуку с Ним или о таких возвышенных вайшнавах, как Шридхар Махараджи, нашем Гуру Махараджи, Шилипури Махараджи, если мы чувствуем разлуку с ними, это очень благоприятно. I can break my head dancing with stone. I like to fracture my head. И вот Наротам Такур в своем киртане пишет, где же я могу обрести общение с Гурангой Махапрабху и его спутниками. И вот Наротам Такур молится, чтобы обрести общение с Рамачандра Кавираджем. Рамачандра Кавирадж. When I can get the association of Ramchandra Kaviraj? Where go? И вот он молится, говорит, где же он, куда же он ушел, я не хочу жить без него. If you know how вы знаете, как Шринивасачарья, он, с какое чувство он испытывал, вы садитесь с ума буквально. Шринивасачарья, он шел по направлению к Пурушоттам Дхаме, чтобы увидеть лотосные стопы Гауранги. Но по дороге ему кто-то сообщил, что Махапрабху ушел, и он still more is progressing again in form. И он был очень опечален. Этот Госай Махапрабху, он ушел и не смог встретиться с ним. И вот их чувство разлуки – это не какая-то драма, не какая-то игра, а многие на показ выставляют свое чувство разлуки, которое не имеет никакой практической формы, как Шрила Прабхупада говорит, можно видеть в драме, кто-то играет роль Ханумана. Это просто какая-то драма происходит под видом Рамайны. Кто-то играет роль Рамы, кто-то Ханумана, кто-то Сиды, кто-то еще что-то. Но эти люди просто так, работа у них такая, а чувств никаких нет. Однажды один человек, играющий роль Ханумана, чем-то заболел, не мог исполнять эту роль. И тут представление начинается, никого нет, а тут увидели какой-то человек. Чай продает. И на обезьяну похож, решили, что ему нехорошо бы его занять в исполнении роли Ханумана. Сказали, что заплатит ему хорошо. Простая роль обезьяны, Равана себя будет ругать, а тебе только стоять и слушать, ничего не отвечать. Очень просто. Так что давай, собирайся и пойдем. И вот его нарядили так, чтобы он больше на Ханумана был похож, хвост прилепили. Вот началось представление, где же Раван кричит, где же Хануман, приведите его, хочу убить, поджечь ему хвост. И этот человек подумал, что мне тут подожгут. Испугался этот человек, начал говорить, о Равана, подожди, я тут не Ханаман совсем, я тут просто мимо проходил, чай продавал. Меня тут попросили Ханумана сыграть. И вот люди услышали, начали смеяться над таким актером. И также можно видеть, часто такие Рагануга, Рупануга преданные ведут себя подобным образом. Шрила Прабхупада говорит, как в театре люди не воспринимают это серьезным. Думают, что это какая-то драма, какой-то театр, какая-то игра.
И также можно видеть, часто происходит, что люди просто играют роль преданных, но сердце их не меняется. А как понять? Просто читая книги, как понять, что такое враджа прямо, что такое чувство разлуки? Посвятили мы себя по-настоящему Гурудеву и Вайшнавам. У нас может быть только какой-то но мы должны служить чистым преданным, которые настоящие Рагануга, Рупануга преданные. И если у нас есть такой шанс служить чистым вайшнавам всем своим сердцем, то тогда, несомненно, вы обретете такую же прему, такую же бхакти, такую же преданность, как у них. В шастрах это называется према-рога, буквально болезнь премы. И так можно заразиться ею от чистых преданных. В соприкосновении с чистыми преданными, если вы искренне, то вы можете обрести такое же чувство, как народом такого. И вот народом такого плачет и говорит, что без общения с Рамачандра Кавираджем. Рамачандра, куда же он ушел? Я не могу жить без него, и это зовется подлинное общение, если мы испытываем такую сильную разлуку. И вот апракрита санга, если мы находимся в своей стране, то если вы чувствуете разлуку с Шрила Сиддхартхой Госвами Махараджем и другими великими преданными, несмотря на то, что вы находитесь вдалеке, то вы, но вы по-настоящему находитесь рядом с Гуру Вайшнавами. Находиться рядом с Гуру Вайшнавами это значит находиться со всей Сиддхантой, со всем их идеализмом, их суждениями, их философией. А физическое общение — это далеко не всегда. Значит, что люди по-настоящему следуют и общаются с подлинными вайшнавами. Иногда можно видеть, что люди, которые живут рядом, просто мечтают занять их положение, а не служить по-настоящему Гурудеву. И вот, к сожалению, такое... Внешнее такое желание служить не всегда является настоящим служением. А можно понаблюдать, что, чем занимаются потом такие люди. Иногда люди служат Гурудеву только для того, чтобы занять его место. Но это в корне неправильно. А если мы служим подлинным Гуру Вайшнавам без всяких ожиданий, ничего взамен, то это есть настоящее бескорыстное служение Гуру Махарадж, конечно, оно все даст, но мы не должны требовать. И тем более пытаться занять его место. Кто по-настоящему служит или нет, можно понять, взглянув на жизнь таких сераков. А если мы искренне служим чистым Гуру Вайшнавам, то тогда, несомненно, мы обретем великое благо. Иногда можно видеть, что кто-то сидит, Гурудеву лет 40 служил, но или жил рядом, но это не всегда значит, что такой человек, он чего-то достигнет. Иногда можно видеть, что они, наоборот, все теряют. Но смотрите, Госвами Махарадж, он жил, он отправился по наставлению Шрилы Прабхупады в Англию за тысячи миль, или другой ученик Бхакти Прадип Тирта Госвами Махарадж, он в Германию отправился, но опять же, нельзя сказать, что они не находились рядом с Шрилой Прабхупадой, поскольку находились с этикетом Ачароном, Вичара, Сиддханта, учением Гурудева — это значит находиться рядом вместе с ним. А физическое житие рядом, оно далеко не всегда помогает. Иногда можно видеть, что на теле саду живут какие-то эти жуки, блохи, комары, клопы. И вот так и некоторые ученики тоже живут
под видом учеников, но по сути являются всякими клопами, комарами, которые только сосут кровь с тела, трансцендентного тела саду. Если, например, какой-то клоп начнет заявлять, что он общается с саду, то это глупо, поскольку такое общение саду не такого блага этому комару или клопу не принесет, а наоборот даже такой человек только будет деградировать. Я не говорю сейчас о дурном общении. Я уже сказал, что общение санга значит обмен прийти любовью с Гурудевом. Сколько, какое влечение у нас есть к нашему Гуру Махараджу. Хотя, может, физически мы находимся вдалеке, но сколько любви, сколько привлечения, сколько вдохновения Гурудевом у нас есть. Это зовется подлинное общение. И вот я хочу ответить, что когда в шастрах говорится, что кто-то может плакать, жалеть, чувствовать разлуку с детьми, с женой, с деньгами, с прочими родственниками, когда, например, кто-то умирает, то люди жалеют об этом, чувствуют разлуку, но такое, к сожалению, и такая разлука, она находится в тамагуне. И если мы сожалеем о материальных вещах, то ничего хорошего это сожаление не принесет. Но когда мы сожалеем о Гуру Вайшнавах, о трансцендентных Гуру Вайшнавах, о Дхаме, о Наме, Галадасудхарая, баданам гадагадаруддхая гира, пулакайр ничитам вапу, кадатапа нама гохане бхавишвати. Who speaking? Mahaprabhu. Кто говорит эти слова? Махапрабху. Наянам галадасудхарая, баданам гадагадаруддхая гира, пулакайр ничитам вапу, кадатама нама гохане бхавишвати. Мапусти. My tears rolling down my cheeks. Махапрабху говорит, что слезы не текут с моих глаз, подобно дождю, который исходит с небес. И кто-то думает, что это какая-то драма, но нет. Практически. Практически, те, кто мог видеть Махапрабху во время Ратха-ятры, не в Чайтанья Чаритамрите говорится, Махапрабху танцует, он плачет о Джаганнатхе, и слезы, они... It is written all around, и вот здесь говорится, что преданные вокруг, они эти слезы, которые проливает Махапрабху, они попадают на всех преданных, и преданные мокрые от этих слез. Кто-то думает, что это несерьезно, но это практически так было. Кришнадас Кавирадж Госвами, он думает, как же это объяснить, никто не может поверить, как, что слезы, которые падают с глаз Махапрабху, они попадают на всех преданных в таком количестве, что они становятся мокрые. Но такое никто не видел, наш материальный ум не может подумать, поддержать это, и поэтому не все верят. Когда Кришнадас Кавирадж Госвами говорит, Джагай Мадхай, Джагай Мадхай, Йойте Муйше Бхавишто, I am more fallen soul. Что Джагай Мадхай, он более падший душа, чем Джагай Мадхай. Therefore, Brahmin family,
Гаурашкани, браманская семьи, в то же самое время получили милость Гоура Нитьянанды. И вот Кришнадас Кавараджа с вами говорит, что я бесполезен. Что я более падший, чем Джагай Матхая. Что я более падший, чем насекомые в испражнениях. Джагай Мадай Хойте Муйше Папишто, Пуришер Кич Хойте Муйше Логисто, Мор Нам Джей Лой, Тар Пап Хой, Мор Нам Джей Шуне, Тар Пуннок Хой. И те, кто слушает мое имя, они потеряют свою сукрити пуни. Пуни это пуни, точнее. И вот Кришнадас Кавараджа, он с таким смирением даже говорит, что те, кто повторяет мое имя, они совершают грех. Это, он этим показывает свое величайшее смирение. А люди, находящиеся в океане Майя, в океане ложного эго, они думают, как так возможно. И вот они думают, что Кришнадас Кавараджа какой-то бестолковый человек. Если он говорит о себе так, но они думают это так из-за того, что они находятся в океане ложного эго, и что они могут понять о вечном спутнике Шримана Махапрабху Кришнадас Кавараджа Госвами, о его смирении, хотя сами они полны ложного эго. И вот чтобы понять, осознать, нужно избавиться от влияния ложного эго. Майи нужно принять прибежище у гуру, совершать баджан, и в итоге, если вы достигли успеха, вы что-то поймете. Это не так просто. И вот они подозревают и какие-то грязные замечания делают о Кришнадас Кавараджа, но мы знаем наверняка, что Кришнадас Кавараджа Госвами, он Кастури Манджари, он вечный спутник Гуранги Махапрабху. И когда если мы чувствуем разлуку с ним, это очень благоприятно. И в то время как мы находим, что Гуру Вайшнава не сожалеют о Бхагаване, о Гуру Вайшнава, они чувствуют разлуку с ними, то, несомненно, это признак того, что они могут, что благодаря такой трансцендентной разлуке можно достичь успеха. И мы можем, еще чувствовать разлуку только с тем, с чем у нас была какая-то связь, какие-то отношения, какие-то чувства. Вот с этим мы можем испытывать разлуку. А если у нас этого не было, то как можно чувствовать разлуку с тем, что мы не знаем? If you at all crying, why? You had relationship with your husband, you had relationship with your brother, now he is going, that's why you are crying. So previous connection you had a loveful exchange with that object of man. Otherwise why you are limited? This is a must. Не было отношений с, или каких-то чувств к чему-то или кому-то, то и вопрос разлуки не возникает. И поэтому материальные объекты, материальные вещи, о которых мы сожалеем, с которыми, из-за отсутствия которых мы
страдаем и чувствуем разлуку, то это из-за того, что у нас, например, у нас были деньги, их потеряли, то жалеем об их потере. И в трансцендентном мире мы можем чувствовать разлуку с Гурудевом, с Шрилой Прабхупадой, с Бхактивинода Такуром, с нашей Гуру Варги, с Вриндаваном. И вот Мадхавенда Пурипат, он говорит, почему Мадхавенда Пурипат, он плачет о Матхуранатхе, о Кришне, поскольку у него была связь Кришна, он вечен. Не могу сказать, что была у него связь с Кришной, она есть, но с материальной точки зрения выглядит, что была Кришна, потому что он не видит, но поэтому чувствует разлуку. Если у нас нет связи с Кришной, с Вриндаваном, с Харинамом, то почему мы должны плакать и чувствовать разлуку? Понимаете, о чем я говорю? Это невозможно. И поэтому осознать Удав-самвад, и чтобы осознать Удав-самвад, я говорю какие-то предваряющие вещи, чтобы рассказать о настроении Шримати Радхарани. И завтра мы начнем этот Удав-самвад. Удав-самвад — это очень важная тема. То, что если мы сможем осознать, то тогда большинство проблем, все проблемы, они будут решены не... Даже можно сказать, что все проблемы на пути нашего Рагануга Баджана, если мы осознаем Удав-самвад, то все проблемы, они будут решены. Удав-самвад. Как? Удав-самвад, он пришел. Самвад значит послание. Посланное через Удаву. И Кришна, он послал послание через Удаву. В Враджаваси, чтобы как-то утешить их. И вот Кришна послал послание через Удаву. И это называется Удав-самвад. Различные вопросы могут прийти к нам. Почему Кришна сам не пошел в Апилов? Я отвечу на все эти вопросы, чтобы развеять все ваши сомнения. Как, например, почему Кришна сам не пошел, вроде там недалеко, а зачем это Удава послал? Я отвечу на все эти вопросы, и тогда мы можем войти. Вот я расскажу о предваряющих вещах, в каком возрасте это случилось, и в каком возрасте Кришна вынужден был отправиться в Матхуру. Кришне в то время было 10 лет, 8 месяцев, около 11. В тот раз я говорил, что около 11, но это почти правильно. А если точно, то ему было 10 лет и 8 месяцев, и вот до этого времени жил во Вриндаване, совершал свои лилы. И вот Кришна, он являл лилу нахождения во Вриндаване в течение 10 лет и 8 месяцев. И потом он, Кришна, как бы ушел, но также остался в Сандарбо. Джива Госвами Пад пишет то, что Нанда-нанда никогда не уходит из Вриндавана. Но все же нельзя найти, что Кришна ушел из Вриндавана, но Кришна таким образом хочет проверить нашу любовь. Какое чувство у нас есть к Кришне, и поэтому Кришна скрыто пребывает во Вриндаване. Физически мы видим, что Кришна и Баларам, они ушли в Матхуру. Кришна Баларам
Krishna Balaram gone to Mathura by the order of Kamsa. Kamsa giving order to Akrur. You go and bring the two boys there. Because there is one festival, Dhanur Yajna, big festival. Kamsa going to arrange. Вот Камса отправился в Матхуру, чтобы организовать Дханур Ягью. И план Камсы был в том, чтобы убить Кришну. The secret plan of Kamsa is to kill the two young boys. И его брата заодно. That's why. И поэтому он пригласил всех в Раджаваси, чтобы они были свидетелями. И вот Акрура, он служил Камсе. Кто-то может задать вопрос, почему Акрура, он великий преданный, мы слышали, да? Акура, он великий преданный, зачем он служит Камсе? Какой смысл? Да, что делать? Иначе Камса убьют его. И вот внутри своего сердца они все любили Кришну, Баларама, ничего не говорили, но ничего хорошего о Кришне не говорили, поскольку боялись Камсы, и вот скрыто. В своем сердце они любили Кришну, Баларама, они все время поклонялись им. Акура, в частности, он был послан как посланник Камсы в Гокулу. Из Матхуры Камса дал наставление Акуре, то, что ты должен отправиться в Гокулу, чтобы пригласить его. В общем, отправил его во Вриндаван, чтобы он пригласил Кришну в Матхуру. Ну, смотрите, на той стороне Гокула, на этой Матхура. В смысле, на этой Вриндаван. Но если сказать в общем, что это Гокулдама, это с этой стороны тоже правильно, поскольку там, где поклоняются гоматам, коровам, это место зовется Гокула. И вот Кришна и Баларам в таком малом возрасте пересекли эту реку Ямуну и вошли во Вриндаван. Но все же, можно сказать, тоже это Гокула в какой-то степени. И вот они пошли, чтобы пригласить Нанду Бабу и прочих. Они должны прийти и насладиться этой Дханур Яги. Dhanur means bow and arrow means follow what I say. So the yagya Камса организовал. So there is a secret plan. Был такой скрытый план. To kill чтобы убить Кришну Баларама. Because in the meantime, и тем временем так много вещей случилось. Камса. Камса tried his best. Он пытался. Камса tried his best. Сделать все, чтобы убить Кришну с самого рождения, с двух месяцев буквально. И вот с тех пор Камса пытался убить этого Кришну, но не мог. И вот Камса то Путану отправлял, чтобы убить Кришну, то отравить его всячески хотели, но не смогли. Кришна в малом возрасте. И Майя. А кто такая Майя Путана? И Яшодама Рахини. Они не смогли понять, поскольку под влиянием Йога Майя это произошло. Они были очарованы этой Йога Майей. Это произошло с одобрения Кришны.
и Начинанда Баба, Ешодама, Рахинима, они не материальны. Может кто-то как-то просто так влиять на них, всякая магия и прочее. Но Кришна, Кришна сделал так, то, что Ешодама, Нанда Баба, Рахинима, Jasodama, Rahinima, they are not going to stop that они, young lady. I mean, Putana. Остановили эту Путану. Like она была достаточно красива, похожа на Лакшми Свайкундхи. Пришла, никто не подумал ничего плохого. Она даже светилась. И вот они, она взяла этого Кришну, начала кормить его отравленным молоком, чтобы убить. Poison was there. I can discuss that point. Krishna, Krishna going to kill Putana, not changing body, not Putana, taking any weapon, nothing, no, small boy. Не, that is called rasa. Он не менял своего тела, просто высосал жизнь из нее. That is called enjoyment. И это зовется расы. И Путана, когда Кришна убивал ее, вроде борьбы не было. Он просто высосал из нее жизнь через ее грудь, которая была отравлена, и эта Путана начала произносить такие слова. И вот она начала кричать: «Оставь меня, оставь!» И тогда Путана, она приняла форму, такую изначальную форму Путана, хотя до этого пришла в форме прекрасной женщины, как Лакшми. И вот Кришна может совершать множество лил. Люди, они могут планировать убить Кришну, убить преданных Кришны. У людей бывает множество преданных по убийству, преданных Радхарани, там, Лакшми, еще кого-то. В жизни Рамануджачари можно было видеть, Мадхвачари тоже был, подвергался всяческим нападкам, но преданные не могут быть убиты, не все об этом знают. Бхагаван Сударшан, он защитит их. Если кто-то пытается как-то вредить преданным, то такие люди, как правило, сами долго не живут после этого, поскольку Бхагаван он защищает своих преданных. В форме Баларама, это обязанность Баларама защищать своих преданных. Конечно, люди могут пытаться что-то сделать, но это, как правило, всегда безуспешно. И таким образом я хочу описать то, что Камса планирует. Планировал привести Кришну Баларама в Матхуру под видом праздника Дантанов Яги, и тем временем думал, как их убить. И вот он организовал эту борьбу. They can cross anybody. If mustik Chanur going to embrace an elephant, they can die. They're so powerful body. Вот он организовал каких-то сильных этих бойцов. They're arranging такой, a wrestling festival of Chanur mustik with Krishna Balaram. В общем, организовал соревнования по борьбе, пригласил Кришну Баларама туда. С целью убить их на этом соревновании, но публики объявили, что сейчас будем смотреть на состязание по борьбе. So public, they think they have one game of wrestling game, you know? И люди пришли, думая, что будут смотреть на такой поединок борцов. Very nice wrestling. They are wrestling. But actually, the plan of Krishna is to kill. Но план Кришны был в том, а точнее план этого Камсы в том, что был в том, чтобы убить Кришну. Evening time, I mean night time. И вот вечером ночью Камса он пригласил Акуру.
чтобы дать ему поручение и совет, как пойти во Вриндаван, пригласить всех в Раджаваси, письмо написал пригласительное. И вот я уже сказал, что Акура, он великий преданный. И как это возможно для Акуры, чтобы пригласить Кришну Баларама, в то время как Акура уверен, что план Камсы негативный. Акура наверняка должен быть знать, поскольку Камса такой негодяй, ничего хорошего от его приглашений всяких праздников не будет, и поэтому почему он такой риск на себя взял? Могу сказать, что не пойдет, и все, но с другой стороны, я рассказал историю, рассказанную Махапрабху про целомудренную жену, которая служила проститутке. И вот пару дней назад Махарадж говорил о настроении служения жены своему мужу, что она даже готова была служить проститутке для удовлетворения своего мужа. И также Акура думал, что вот мысли Акура были такие, что если я лично решу, идти и встретиться с Кришной Баларамой, то Кришна подозревает, что это начнет. И меня повесит. Ну и как-то работа лишит в лучшем случае, или еще и накажет, кто знает. И когда Камса, отправил Акуру во Вриндаван, то Акура думал, что он мой гуру, Камса. Сегодня он действует как мой гуру. Акура засмеялся и с великим энтузиазмом сказал, что Камса действует как гуру, он вдохновляет меня отправиться во Вриндаван, обрести даршан, лотосный стоп Кришны Баларама. Это обязанность гуру. В чем же обязанность гуру? В том, что вдохновит нас на то, что мы достигли Кришны, чтобы мы встретились с Кришной. Вот Акура с великой радостью сказал, да, несомненно, я исполню ваши указания. Не обижайтесь, я приложу лучшие усилия для того, чтобы пригласить Кришну и Баларама. И вот он с большой радостью сказал, чтобы этот Камса не беспокоился, все сделает в лучшем виде. И вот как вчера я говорил о Судама Випра, жена вдохновила его на встречу с Кришной, чтобы он пошел и попросил каких-то денег у Кришны, чтобы было хотя бы что-то есть им. Что идея Кришна очень богата, хотя бы что-то тебе даст, поэтому хорошо бы тебе было с ним встретиться. И Кришна, и Судама Випра подумал, что действительно, какая хорошая мысль, я пойду и встречусь с Кришной, а о деньгах он совершенно не думал. И вот здесь говорится, вот он начал думать, как я могу встретиться с Кришной. Кришна, он узнает ли он меня, поскольку мы были друзьями детства достаточно давно. Кришна, он будет ли, вспомнит ли он меня, как он будет относиться ко мне. И вот он думал так. Кришна даршанам Katham Shad iti achinda. He started calling. Not that my wife sending me. Он не думал, что жена послала его далеко в Двараку, чтобы попросить что-то у него. У него таких мыслей близко не было. И также Акура, он великий преданный. И он думал, как-то целомудренная жена, я могу служить Камсе, но из этого служения Господь будет доволен, хотя внешне выглядит, что он служит Камсе,
но это не совсем так. То есть он и тому служит, и Кришна, и Кришна, и Кришну тоже увидит, и что-то для Кришны сделает. И вот этот Акула сказал, я знаю, что ты серьезный, ну, в общем, что ты сделаешь это дело очень хорошо, и Камса еще и подарков дал в нагрузку. И вот Камса выбрал правильного человека, мог, конечно, мог бы еще кого-то выбрать, чтобы пригласили Кришну, но Камса был достаточно разумен, не столь глуп, как с первого взгляда кажется. Он Кришну хотел убить, но как изысканно это сделать. И таким образом Камса мог бы кого-то еще выбрать, но выбрал именно Акура, поскольку он знал, что поведение Акура очень такое хорошее, очень красивое, Акура очень так вежливо, красиво пригласит Кришну и представит еще интересы этого Камса. Sent to your country, Brazil, Indian ambassador. He always thinks about the interest of India. And your ambassador here in India, he always starts. Как можно видеть, какие-то послы в разных странах думают о интересах своей страны. И также Камса подумал, что если он пошлет Акура, будет представлять его интересы. So I can send the Akur. He can reserve the full right. I know full reserve, full interest of king. So better I can say. After receiving order from Kamsa, и вот получив указание от Камса, Акура like to dance opening cloth, but not dancing in front of. Был необычайно рад, но своих чувств не проявлял, поскольку Камса мог бы что-то заподозрить. И вот он принял его указание, начал готовиться, как идти, куда идти, через что идти. И вот с самого утра он собрался, сел на колесницу и поехал, и думал о том, как он увидит Вриндаван Даму. Как Мадхавинда Пурипад, он плакал. Ой, Матхуранат, Кадавалага Шехидам, Тадалоку Катрам, Дойто Брахманти, Ким Карами Ахам. Like Мадхавинда Пурипад. Whole absorbing mood. И вот он был полностью погружен в мысли о Врадже, о Нанде, Яшоде, о лотосных стопах Кришны и Баларама. Кришна Акур был на 100% уверен, что Кришна Баларам — это необычные какие-то люди. Он уже знал, что Кришна — это сам Верховный Господь. Его сердце подсказало ему, что Кришна Баларам — это они. Санатан Пуруш. И в один из дней я буду говорить о молитве Акуру. Это долгая молитва, очень как, не так сложна, как Веданта Сутра. Это молитва Акуру. Какие молитвы он возносит Кришна Баларама. Это очень обширная тема, и Акуру был уверен. Он знал, что Кришна — это Верховный Господь, что они не обычные какие-то люди. И поэтому он был очень счастлив встретиться с этим Санатана Пурушем, Паракилешвам, Кришна Баларамой. И вот Акру собрался сразу же и думал, как же побыстрее дойти. Там несколько дорог можно срезать как-то. I can select such a way where I can have the maximum possibility to watch all the, you know, pilgrimage. I mean, where Krishna Balaram playing this that. А, ну, коротким путем не пошел, пошел тем путем, где проходило большинство лил Кришна Баларама. Он хотел посетить те важные места, где были
Кришна Баларамы, где происходили их лилы. И вот он пошел так. Если вы слепы, вы не должны отправляться во Вриндаван, поскольку вы будете совершать оскорбления, тогда, когда ваше сердце полностью очистилось, и только тогда вы можете отправиться во Вриндаван, и тогда, по милости Йога Майи, вы можете открыть, а Вриндаван откроется вам, и вы увидите подлинный Вриндаван, иначе будете видеть только одни испражнения вокруг, грязь, свиней и прочих, и прочие нечистоты внешние. Что там, правительство ничего не делает, только вредит. Но если у нас есть даршан, подлинный даршан, когда наше сердце будет открыто, и тогда духовное видение мы увидим подлинный Вриндаван, как Наротам Такур говорит. Когда я могу увидеть Вриндаван? Наротам Такур, он уже во Вриндаване. Он находится во Вриндаване. От Джива Госвами получает какие-то уроки, но все же. Это молитва Нарутама. И мы должны пытаться понять, как мы можем увидеть Вриндаван. Вриндаван — это не шутки. Нельзя просто купить билет, долететь до Дели, потом доехать до Вриндавана. Вриндаван не столь легко доступен. Мы должны открыть свое сердце. Я могу рассказать один маленький случай. В моей жизни это случилось. Однажды один слепой человек с какой-то деревни в Гималаях. И вот в Гималаях там какие-то деревни есть, небольшие, и ты оттуда. It is in Himachal or Rajasthan, I forget. Где-то Химачал или Раджастан был, но тот пожилой человек был слеп, не мог видеть. И он с палкой собрался идти к Амарнатху. Амарнатху — это через Кашмир, далеко в Гималаях, там покрыт снегом и льдом. И этот старый человек решил получить даршан Амарнатха. И вот он пошел за какой-то группой. Там какие-то селяне собрались получить даршан Амарнатха в Гималаях. И этот человек тоже подумал, может, меня возьмите, хорошо, возьмем. И вот он своей палкой пошел с ними. One man, very rich man. He is also going to богатый человек, тоже в Амарнатхе, поехал в Амарнатх, и когда он был в Гималаях, раньше там был, сейчас некогда. И вот там еще. If you fail to calculate, then all Himalayan element. Animal can eat you up. Ну там еще в процессе этого восхождения к Амарнатху нужно хорошо просчитать, сколько можно пройти, чтобы к вечеру оказаться у какой-то пещеры или прочего какого-то укрытия, иначе там много всяких животных, которые могут съесть таких путешественников. Много опасностей всяких, вода там часто отравлена, поэтому нужно очень осторожно там себя вести. Kanchenjunga, I all notice.
But not always. And after taking this base, you know, base also going, before also by the mercy of Gurudev I went, and also by the permission of Tirtha Maharaj I went again with Bhagavatam, to recite Bhagavatam. Махарадж Махарадж несколько там раз был, первый раз без Бхагаватам, а второй уже решил взять Бхагаватам с собой. И там, на месте, на том месте, где Ясудев Госвами написал Бхагаватам, я прочту Бхагаватам вслух ради его милости в той пещере Ясудева. Вот Махарадж там был и читал Бхагаватам. Очень счастливо себя чувствовал, но не мог тогда достаточно служения Гуру Вайшнавам делать в этом. Было его сожаление. Вот тот богатый человек и в этой группе они остановились в каком-то месте на ночь. In the meantime, и тем временем that rich man, he is staying in Calcutta. Calcutta. А тот человек с Калькутты был just near my previous ashram. Вот сосед какой-то, сосед Махараджа, там, где он родился. И вот он начал разговаривать с этим слепым человеком. Куда ты идешь? Вот, иду получить даршан Амарнатха. И этот человек сказал, а ты же слеп, как ты Амарнатха увидишь. И он только так сказал случайно, что ты слеп, как ты Амарнатха увидишь. И этот слепой человек расплакался. И этот сказал, что это плохого спросил. Этот человек начал плакать и сказать, Амарнатха материальными глазами я не могу увидеть, но сердцем, душой могу увидеть его. И этот богатый человек, он получил большой урок. Он был, как бы неудобно его было, и сказал, я не думал даже, что такие замечательные слова ты скажешь. И это так огромное впечатление произвело на меня. The blind man speaking, I can see Amarnath by my heart. И вот этот слепой человек сказал, что я иду увидеть Амарнатха моим сердцем, а не глазами. Я рассказываю эту историю, чтобы как-то показать, как нужно видеть святые места. Материальными глазами сложно что-то увидеть. Вот на сегодня конец. Банде нанда бхаджастринам падаре нумавикнаса джасам харикатадгитам пунати бхаванатраям джасам харикатадгитам пунати бхаванатраям ванчакалпатрувасике пасиндвавач патитананг павнебхо Вишна Бхио Наму.